Девушка здравствуйте, девушка. Здравствуйте, девушка. Вы откуда? Я из Китая в Китае в Украине. Как и показывает? Понятно. А вы интересно, ки... что рулет. Да, интересно. Очень интересно. Особенно с ватниками общаться, которые живут в России. Лучше в Китае жить, чем в России. Вам или нет? Ну, если честно, я очень давно уже в Китае живу. Вот. И мне очень нравится в Китае. Это совершенно разные страны, совершенно разные. Разные даже в плане не... чего? А, разные разный разные менталитет, уровень жизни. Все абсолютно разное уровень жизни не... выше в Китае уровень жизни да выше в Китае и а, новые технологии то есть Китай живет а, не знаю сто лет наверное вперед ну, а, на я лет... не сомневаюсь я вам верю а России что мешало также развиваться как а и что всему советскому Союзу мешало а что Украине мешало ну всем что Украине мешало мотив... Мешала. Нет, Украине ничего не мешало. Наверное, мешала коррупция, я так думаю. Коррупция? Конечно, коррупция мешала жить нормально. У нас, вы знаете, что у нас всегда была власть пророссийская. Всегда. Вот только ну, Зеленский. А чем она была плохой. В а а том, плохой? что система одинаковая, хорошо. что в России, что в Украине была. Коррупционная Но, система. А ну, жили это хорошо. В чем до хорошо? Что? Ну, до Зеленского, до войны, до всего Ну, вы же не, хот... не хотите жить в России, там, где хорошо, а хотите в Китае жить. Я, например, ну, тоже ближе. хочу жить, а, так как Китай живет, а не Россия. Ну, причем тут это зависит от так политики. Так Украина пытается измениться, понимаете, и изменить в лучшую сторону. А Россия не дает нам этого сделать. Ну кто сейчас войну устроил в Украине? Ради Знаете, чего эта это, война? Это, это глупо так рассуждать. Как Подождите, а зачем Путин напал на Украину и сейчас уничтожает? Да кто на кого нападал? Кто экономику Путин уничтожил на украинскую? Кто пытается нас загнать кто? в каменный век? Кто И кто, вы, кто вы считаете, загнать? что это не мешать? Америка. Пытается Естественно, Америка. Что? Вы же должны все. Откуда понимать, ракеты Америка... и бомбы летят? Из Америки или из России? Кто идет а с, с оружием с в руках убивать украинцев? Америка зарабатывает на этом, на все. А россияне зачем от Укра... своего объявили и пошли <связывая> убивать украинцев? Это Украина это так чисто поле для того, чтобы устроить... А, а, зачем, а зачем россияне умирают на этом поле? Если вы такая умная, ну, о потому... чем своим русским не расскажете эту правду. Причем тут россияне умирают? Как при чем? Умирают. Мы дома, а к нам при пришли россияне умирают. на танках с оружием руках. умирают. Ну все умирают. Ну так чем о чем россиянам это этого не рассказывают? Поэтому этого ни конца ни края нет. В каком ну, году? Так надо значит, объяснить что? россиянам, что сидите дома, развивайте свою говорю. страну. Ну при чем тут сидите дома? При а чем как? это? А как? Ну, ну, вы, ну а как сюда тогда сюда перестать делать так, чтобы выгодно было Америке? Если, если вы уже такая грамотная, Вы сказали, девушка, что, что Америке выгодна эта война. Так зачем Россия так поступает, чтобы Америке было выгодно? Зачем? Потому что это Америка воюет с Россией, а не Украина воюет с Россией. Так вы зачем россияне украинцы Америка украинские города разбомбили? На всех войнах, на всех войнах это вам в Китае такую пропаганду рассказывают, что в Китае? Америка воюет? Да, вообще ничего не рассказывают. А откуда вы берете эту информацию? А откуда? Вы ну, меня вы что, послушайте, сами... я здесь в Украине нахожусь. Ваши здесь бомбят нас, грабят, убивают наших людей, убивают и бомбят наши города. А не Америка. Америка в этой войне не запятнала свою репутацию, разве что Трамп запятнал репутацию Америки, Дети, а когда миллиард... Путиным за руку здоровается. Миллиардные, миллиардные финансовые потоки были. Для чего, скажите, вот когда, для чего? Когда? Ну, для чего? ну, все время. Для чего? Когда? Какие миллиардные Россия. потоки? Когда? Да, для, для, в Россию? Да, Я чего? не знаю, зачем Америка чего? Россию от голода спасала. Я не знаю. Какую Америка Россию от голода? 90-е годы. Если вы не в курсе, проверьте информацию. С 91-го по 98-й. Никого не, никого не от, Тонны не гуманитарной от помощи Америка передала. Пенсии. А Украина зерно передавала. Казахстан передавал тоже. Колбасу. Ну, это был... В то время, зачем вспоминать в то время, был Советский Союз. Нет, это какой распался. Советский Союз, девушка? Ну да. вы реально блондинка, я в шоке. 91 год, вы слышите? После этого. Ну, то есть Советский Союз какой, в, каком, в каком Советский году Союз распался? уже не существовал. После 91 -го года, ну, года была Российская распался? Федерация. Ну в каком году распался Советский Союз? Ну, в 91 -м. В 91-м 91 ну, Российская Федерация уже провозгласила свой суверенитет и стала ненавидимой. Ну, так из нас блондинка тогда ну так а ну, какой это, советский союз раз, при чем если, тут советский ну, союз если вы начинаете такие уже как бы нет ну я вы слышите что, меня что, или нет вы, вы ведете диалог я или вам вы... объясняю вы, америка спасала вы, россию и 18 миллиардов долларов вложила в российскую демократию америка и до сих пор путин с американцами общается перетирает часами и не один раз о чем? Если это Америка, ну, вы, это... вы воюете с Америкой, Реально, зачем нет, Путин нет. улыбается американцам, американцам и кормит их всякими этими блюдами Слушайте, там? А вы мне скажите тогда, если вы уже так грамотно рассуждаете, почему в 2014 году ваша СРАТА Украина отказалась от Луганской области в экономическом смысле? Почему? Если наша почему? Украина СРАТА, Луганской... а что привязалась к нам Россия, если мы сраные? Чего ну, привязалось? Почему? Вы мне скажите, в то время Россия никому Тогда это мы отказались. Почему? Мы до сих пор не отказались и не собираемся отказываться. Вы еще тогда отказались. Каким документом? Каким документом мы отказались от своих Отказывали. территорий? Какие? Мы не Интересно. отказались от своих а территорий до сих пор. Вот сейчас Зеленский, вот буквально один день назад озвучил. На весь мир, что Украина никогда не признает и не откажется от своих территорий. Ни от Крыма, ни от Донбасса. Что не ясно? Ну, мало, мало ли, что он сказал. Слушайте, мало ли, что он сказал. Ну, так Мы когда Украина не... могла отказаться Отказ. от Луганска? Если он оккупанты отказался. туда пришли, забрали, потому что они да сильнее, нет, что да Украина не могла не сделать? А что ну, вы говорите? Какие оккупанты? Оккупировали, а как? как? Нормальный, нормальный. А что до 14-го года скалы, в Конституции... Подождите, да. это украинские так, законные территории. В украинской Конституции. Наши территории Клоун, да? признаны международным Он... сообществом. Организация ООН, да, мы будет являемся соучредителями Советского Союза, ООН. Украина э, в составе Они ООН 45-го года. Слушайте, а вы что-то какую-то ересь несете, если Какую честно? ересь? Украинские да территории оно... весь мир признал, Нету... а Путин их оккупирует. У вас в Думе сидят кто? кто у вас, извините, так, а ваш... кто в Думе сидит? Я Депутаты при... сидят. Кто Депутаты там сидят. Все сидят. А, что нет, а вы что-то имеете против нет, других нет, народов, что ли? Вы же в Китае живете? Знаю, Ничего Раде, смотрите. Но, но если вы Украина, почему у вас нет украинцев, в браде? Это кто такой Раде американец Назовите мне его фамилию. Я знаю только украинцев, не знаю никаких американцев. У вас клоун, который ввел КВН все это время, у которого политического образования никакого нет не политическая, да? не экономического. Ну и чё ж Путин не может нет, с ним с ним справиться? Чё ж когда Зеленский заходит кто в Конгресс или в Европарламент, ему аплодируют стоя? Почему? Да кто ему аплодирует? Вы посмотрите. Весь везде мир аплодирует. В Сирии. аплодирует Весь мир Украине аплодирует. помогай. Кто, кто союзники России? Ограбил всех и... Кто и... ограбил? Это вы где с... такое сестра? услышали? Нет, что а Путин не ограбил не Россию за 25 лет? Ему ну, были перечислены такие трансферы. Ну и все Из пошли на войну. Из вы о чем вы... вообще? Как вы о чем вы а как, как мы воюем? Как мы воюем ну, вот с здесь... Россией? Россия вторая армия мира, а мы 22-я. Как нам удается воевать, если у нас все деньги разворота? Ну, Где мы не деньги Евросоюз? берем? Я спрашиваю. Ну так правильно, Америка перечисляет. Евросоюз перечисляет. Так мы ши... так берешь... он же их украл. Ну так он же не все украл, естественно. А, не То, все ну, украл, как понятно. Чуть-чуть оставил. А Чуть-чуть вы... оставил для войны, а я понял. Если вы такая украинка, почему вы по-русски говорите? Вот интересно очень. А вы знаете украинский язык? Конечно знаю. А вы русский знаете? Сколько а поддержи в что... русском языке? А сколько поддержи в украинском языке? А зачем вы вопросом на вопрос отвечаете? Я-то а знаю, сколько Украине... поддержать и в русском, и в украинском. Вот вы мне тут... Я знаю чудовую свою мову і мову російську. Я її вивчала і знаю чудово, і володію нею чудово. Якщо вам хочеться, щоб я перейшла на свою рідну мову, без проблем. Да, без проблем ну тогда я скажите мне понимала... вы вот я ви меня упрекаете, что я на русский на русском общаюсь. Так я знаю. Вот скажите, кто написал Анну Каренину? Анну Каренину кто написал? Русская классика. Слушайте, а мы не обсуждаем, кто написал Каренину. А, а сколько будет? Я... А сколько, сколько вовремя будет семь у восемь? Девушка, 56. сколько будет семь у восемь? Ну пятьдесят шесть, допустим. Ну хоть таблицу умножения вы знаете. Ну, естественно. А русскую классику по почему не знаете? По ну потому что живу в Китае, скорее всего. А в школе вы где учились? Сколько... Не в России? кто-то кто в, в, школе, я, кстати, училась в Украине. Так это программа 7-8 класс. В школе я в Украине училась. И когда вот эта вся началась заваруха, я, слава богу, я уехала а, в Россию. так вы, так вы украинка? Вы украинка? Паспорт, я украинский паспорт. Да, и я гражданкой России стала давным-давно. Я очень этому рада. А, откуда вы переехали? В каком году? Луганскую область я переехала в 2014 году. Ну да, а что вы не остались? Что вы не остались в Луганске? Там же Россия, там же хорошо теперь. Что вы убежали из России? Я уехала, да не было никакой России. Как не было? Не было. Тогда Сейчас тогда... есть, можете назад вернуться, что вам мешает? Ваш президент отказался экономически выплачивать зарплаты, пенсии. В А в область? чего наш президент должен был выплачивать э, там, где даже украинского банка нету? Каким образом вообще могли происходить ну, платежи? Нет, у нас есть. У нас приватбанк Какие? Есть. Какой Ваш приватбанк? Банк? Россия когда приватбанк, туда вошла, да? то там уже не ну, было причем? приватбанка. Россия вошла? причем тут Россия причем? вошла? До того, как Россия вошла, у нас все работало. Ну, правильно, до того работала. Так, а когда Россия пришла? Россия росла. Россия так, подождите, я что-то не поняла. Янукович не выплачивал вам зарплаты или что? Причем Янукович? Причем Янукович? Зеленский оказался. отказался Янукович, не помню. А кто? Янукович чем платил? Зеленский, кто? Какой Зеленский? В 2014 году? В пятнадцатом году отказался. А платить. Зеленский в пятнадцатом году отказался. Я понял. Янукович нам все оплачивал. Я понял. Янукович все выплачивал. Всем, я Янукович все выплачивал а Зеленский в пятнадцатом а году меня... отказался. Мы жили в шоколаде, да. В вы шоколаде. жили в шоколаде. Так сейчас там Россия еще лучше стала. Приезжайте назад, чего вы сидите в Китае? Ну потому что я деньги хорошие зарабатываю, поэтому. А в Луганске пытаюсь. что нельзя заработать хорошие деньги? Ну, на такой профессии, в которой я работаю, нельзя хорошие деньги заработать. А чего так? Зачем тогда было приходить туда России? Ну, причем тут зачем так было? Ну, зачем? зачем? Вы с так было? каким как... паспортом в Китай человек, ехали? Человек каждый, человек каждый выбирает, где ему жить, где ему комфортнее. Удобнее. Так я ж не против. Я с вами согласна. Выбира... Выбрали молодец. Только зачем вы говорите о том, что Россия не оккупировала Луганскую область? Никто ничего не оккупировал. А как тогда Никто. эти территории оказались в составе России? А как оказались, как потому, что там российские и... рубли начали ходить? Отказался выплачивать зарплаты, пенсии. На основании ну, чего и... отказался? Пенсионеры а, просто экономическую блокаду. А что а не отказался в Краматорске, Славянске? Почему в других почему только в Донецке и Луганске отказался выплачивать? Не в Донецке, а сначала это все началось в Луганской области. И люди стали, особенно пенсионеры, очень много пенсионеров в Луганской uh -huh. области, они стали бедствовать. У них не а было сейчас разбогатели. разбогатели. Естественно, Россия помогла. Помогла Россия? Помогла. Россия? А, -а, -а. Поэтому помогла. Россия а в помогла. Донецкой области воды нет, даже нет. нету. Это помощь по вашему за 11 лет? Водопровода. Вы про, про коррупцию тут говорите? Это, так, а... э... Так а, водопровод, э, на который выделили деньги, разворовали нет, деньги, водопровода Луг... нет. Слушайте, в Луганской области с 80-го года воды нет. С 80-го. Так, а вы же говорите, вы при Януковиче все вы в шоколаде жили, я что-то не поняла. Я имею в виду, вода подавалась в Луганской области. Так вы жили в шоколаде или не жили в шоколаде, вы определитесь. Зарплаты, Послушайте, деньги. вот именно пока Россия вот. не пришла на Луганский Донец, все жили да, в Шоколаде. В России, а все жили вы в Шоколаде. Слушайте, а, что за... а что за разборки начались военные как в Луганске как и как Донецке? Как вы будете реагировать, если победит? Все-таки все в этой войне кто победит? президент а -а -а. наш Путин. Победит. Какой ваш президент? И... Вы вообще Америка. у вас кто президент? Вы, что вы Путин Ой, или вы кто? будет делать? Ну, что вы тогда будете вы делать? Вы вообще, у вас нет ни, ни флага, делать, ни Родины. У вас русские, нет ни флага, не ни Родины. Спросили, вы вы думаете, непонятно какой кто. Федерации? Какой ваш президент? Я гражданка Российской Федерации. Кто наш президент? Ну, а я не знаю, кто ваш президент. Гражданка Российской Федерации живет в Китае, рассказывает, как Китай хорошо живет. Она... Когда Какой уровень жизни живут? в Китае? Да, так вот я тебе нравится. девочка расскажу: что 30 лет назад китайцы траву жрали, а теперь Китай живет вот а так. Украина, а Россия как да, была нищая, а так и осталась. Ну, Украина как была нищая, так и будет нищая. А да, конечно, была, потому что Путин не дает развиваться. Украина, войну устроил. Потому что Донбасс все время кормил Украину. -да? На Донбассе только лесной, ископаем, а, а, -а, -а, да, а, а что ж Донбасс сам себя не может теперь прокормить? Ничего нет, кроме того, что... Там, он и он сам себя не выигрыш. может прокормить. Почему они сейчас там э, шахты позакрывались? Ну, Все мужики отправлены на войну. Ну, а у вас, ну, а у вас что, лучше? Деградация, ситуация? уровень жизни. ну, Так что Донбасс у не вас, может сам у вас себя прокормить, если у он у кормил вас Украину? У вас ситуация какая-то? Да, причем тут мы, Донбасс. Мы сейчас говорим о Донбассе, который кормил, кормил всю Украину. Почему Донбасс не может прокормить, сейчас Донецк и Луганск не может прокормить себя, воду провести, почему не может? Куда пробосят, деньги? Он кормил пробосят, всю Украину, вы представляете себе? Да, я представляю. А себе где, почему не может что? ничего, даже элементарные блага цивилизации сделать? Потому что сейчас, наконец-то, с приходом России меняется все. Что э, меняется? 11 труб... лет Меня... прошло уже, приход... пришла вот, Россия. Э... Что поменялось Россия за 11 пред... лет? Не 11 лет назад. <свят> так вы же сидите Правильно? в Китае, вы там даже жить не хотите. И говорите, что там все меняется. Слушайте, ну вы же не знаете всю историю. Зачем вам что-то вот... Какую э я не знаю историю? Я. У не меня отец историю. родился в Донецке. Какую я не знаю историю? Я имею в виду мою... Моя историю. бабушка и вы дедушка жили знаете, в парке? Донецке. В 30-х годах. 40-х. 50-х. Я как, какую я историю не знаю. Это вы, наверное, не знаете, что Россия я оккупант. Виду, и это везде. признал весь мир. Международное Слушайте, сообщество это, признало Россию я оккупантом. Ну и как так, настоящие. вот как каких не обмануть, такое, а не обалданить? Вот такие такой поддержали такой, Россию, потому что, что они тупые. Пари, непонятно. Вы поддерживаете средство, мозгов а нет. Вот а тут в чате такой, пишут, такой, что у вас мозгов совсем нету, девушка. Сама, главное, убежала это. из Луганска, сидит в Китае и рассказывает, как прекрасно жить в Луганске. Вы слышите? Все меняется, говорит, 11 лет уже прошло. Да с ней говорить и тараторит, я думаю, что-то она мне напоминает такую, точно, Донбасса такая, хитрожопая. Балабойлка, тупая, как пробка. Слушать ничего не хочет. Тупая, как пробка, абсолютно. Сама сидит в Китае, сама говорит, мы жили в шоколаде. Потом говорит, в Луганске не было воды с 80-го года, вы слышали? То есть, ну, что у нее в голове творится? Полный кавардак. Так если там все хорошо, сейчас Великая Россия пришла в Луганск, почему ты сидишь в Китае, сама, главное, и с самого начала начала, начала рассказывать, что в Китае выше уровень, чем в России в десятки раз, там, да, она сказала. Сама же сказала. И теперь задумайся, почему в России нет такого уровня жизни, как в Китае. Ведь китайцы не были такими всегда продвинутыми. Почему Китай смог поднять свою экономику и уровень жизни на такой уровень, а Россия при Путине не смогла выйти на такой же примерно уровень? Почему? Почему Китай занимает второе место экономика Китая занимает второе место в мире. Почему? А Россия на каком месте? Сколько в процентном соотношении китайская экономика от общей мировой процентом соотношении? Сколько? А сколько российская экономика? Почему Путин отдал Байкал, отдал Сибирь китайцам богатства российские? Китайцы, поэтому они богатые, потому что они Россию оборовывают. Конечно, Китай будет богатым, конечно, Китай будет круто жить, потому что китайцы не дураки свои богатства разбазаривать. А вот Россия страна дураков, которую легко обмануть. И вот эта пропаганда, которую несет Кремль, она изначально рассчитана на таких болванов, на таких идиотов, как это, из-за таких тупиц. Из-за таких тупиц сейчас идет война, которые ничего не поняли. Вот реально, видите, все с Луганска и Донецка э, изначально люди выезжали или в Украину, еще сразу, ну вот как, например, э, у всех были родственники, да, которые выехали в Украину. Но были такие болваны, которые выехали, э, в 2014-2015 году выехали в Россию, потому что там были боевые действия. А в 22 году выехали в Европу и в Китай. После 2015 года выехали в Европу с украинскими паспортами, потому что там без виз уже был у нас после 15-го года без виз в Европу. Вот эти Луганчане Вот год назад я была в Варшаве на автовокзале. Стоит центральный автовокзал в Варшаве. Стоит микроавтобус. Написано Луганск, Донецк. Один Донец, второй Луганск. Представляете? Они до сих пор свободно пересекают границу с украинскими паспортами, потому что они пользуются безвизом, как, укра... как граждане Украины. Убежали все в Канаду, когда Канада дала визу вот эту для украинцев. С Луганска. С Луганска, с Донецка. Сначала вражку убежали. Когда поняли, что в Рашке там не будет халявы. Убежали в Европу и Запад, на Запад, в Канаду. Вот многое уехало. Ой, это слабоумная. Слабоумная ужас. И вот такие вот. Я, а я вообще-то думала, что она россиянка. А она, оказывается, это предательница наша.